Всем, ребята, всем привет! Сегодня мы будем открывать лего динозавров с человечком. И там лодка есть даже. О, мы не той стороной сейчас все. Давай начинать с лодки, потому что она очень долго ее собирать, а динозавров не надо. Китайцы уже собрали, а давай лодку. Она очень долго. Так, динозавров уберем. Вот тут сложно. Инструкция хоть есть. Ой, инструкция выпала из картинки что-то. И просто так получилось, ребят. Но я не знал, что она выпала. Фокус-покус какой-то. И, ребята, вот такой получилось так. Я не знаю как, но, ребята, это непонятно. Сейчас давайте собирать лодку сначала. Вот лодку. Так, ой, ребят, простите, что я молчал, я забыл. Сейчас я не смотрю инструкции, как дальше. Да, оказывается, дальше надо где стекло. Вот стекло. Стекло ставили. Ой, стекло как раз красивое. Как у машины, ну не похоже, что-то смешное. Так, где? Так, где тут можно? Так, ребята. Так, ребята, вот, а я не понял, что это такое, не понимаю, а куда эти сирены ставить? Это, сюда можно, да, точно. Так, вторую сирену, мигающее что-то. Ну да, до фонарей, где мы складываем? Вот пол лодки собрали, не, мало не пол. Оказывается, тут сложно ее. Но мне оказывается легко. Что-то тут лодка тугая. Опа, ребята, я замолчался, что-то я неправильно делаю. Ну, так мне и так все понятно, Назар. Вот такое. Ой, как смешно не той стороной. Как светить будет. Ай-яй-яй. Так, мы не той стороной. Сняем. Вот так вот. И вот вставляем. Далее дальше идет палку круг вставляем кружочком. Сняли, да, сняли. Ой, не знаю, как, не знаю, что делать, ну. Оказывается, что-то я не понимаю, как делать. Сложно сильно мне. Так. Там Назар. Ну вот такой. Может это неправильно, да. Надо сначала ставить. Ну как, я не пойму. Все. Непонятно. Это же куда? Сюда сходит. Да. Так сейчас вот.
Это, ребята, надо вот так вот, ребят. Ребят, сложно тут, скажите. Так, лодку быстро, все собрали, осталось... Скажи историю какую. Что? Скажи историю какую. Так, наша история называется «Страшный динозавр Лего». А в видео «Страшный динозавр Лего охотится за человечком Лего». Вот так вот. Человечка надо куда-то вот так вот. Можно уже что-то соединить. И шлем вот так до человечка. Хоп. Ой, раскрылась. Теперь надо руки ставить. Руки у него толстые. Сейчас проверим. Руки толстые. Почти толстые у него руки. Теперь вторую руку. Вторую руку ставили. Но мне собирать это самому сложно. Сейчас вот ставили, ребята. Так, все, осталось одну пальчиковую руку. Так, это... Ой, отлетело. Тело, ребята. Вот такой. И теперь надо ставить вот это нам. Рука мешает. Да, рука. Что тут такое? Ребята. Вот такая. И надо побыстрее что-то нам. А то мы медленные с вами, ребята. Так, ребят, ну я что-то замолчался негромко. Ай, мы неправильно. Вот такое. И надо это сначала было. Ах, мы такие плохие. У меня образа нету просто. Я не понимаю, как быстрее. Быстро. По другой. Все, надо побыстрее, ребят. Мы не успеваем. Видео просто наше заканчивается. И я не могу. Не знаю, что делать. Вот так вот надо. И вот это, ребята, ставить так. Так, ребят, человечек готов. Побыстрее лодку саждить этого лего человечка. Давайте. И вот так. Вот можно. Так, собрали. Теперь будем открывать лего динозавров. Ура! Мне так нравится рыжий. Ребята, вот такое динозавр. Вот такой динозавр. Покажи в камеру динозавр. Вот такой. Ближе. Динозавр получился. И вот такой Блю зовут. А этого Тирекс. Скажи тоже. Так. Вот такой динозавр. Вот такой. Ставь лайк и подписывайся на канал Мистер передумал. На канал Страшный динозавр Лего. Пока-пока.